І нарешті повертаємось до студії Спресу Ті Андрій Сусленко разом з вами. Бачу, корчила у нас у гостях. Бачу, вітаю вас. Доброго дня. Добрий день. Як ваш настрій сьогодні? Замечательно. Це через те, що українці розпочали військові навчання з американськими колегами. Ну, в тому числі, це дуже важливий момент. Кстати, ми давно те, що нужна програми по підготовці військових, не тільки В плане там, обучения тактики, которая очень отличается от той тактики, которую до этого знали наши военные, или же там применяют российские, потому что у американских военных эта тактика совсем другая. Вот. И, и я думаю, что эти программы продлятся, потому что скоро еще и канадцы появятся, здесь появятся еще и американские инструктора какие-то, идет сейчас разработка программ. Я думаю, что этот процесс будет теперь постоянно идти, и мы увидим там качественно новые вещи. А ми разом з вами також знаємо, що сьогодні і в Естонії розпочинається навчання спільне американо естонське і так виходить, що ось тут Росія, тут знизу Україна, трохи зверху львіше виходить Естонія, і обидві в один день розпочинають навчання. Яка реакція Росії може бути? Ну, знаете, давайте не, не думать, какая будет реакция у России. Я могу дальше продолжить этот список. В Грузии открываются тренировочные центры НАТО, тоже скоро будут открыты. Сейчас, причем, с наступлением весны очень много разных учений начнется, тоже совместных натовских в рамках программы партнерства ради мира там, и так далее. Реакцию России уже на, на, никто на нее внимание особо обращать не будет, потому что... Всі эти обращения внимания на позицію Росії привели к тому, то що ми сі часи ну сумимірі в Грузії до этого і що ми зараз іміє в Україні. Тобто ми можемо нехтувати, умовно кажучи, і не думати про них і про їхню реакцію, а думати про, про те, як би нам було добре від цього. Да, на самом деле это самый правильный подход. Мы должны максимально, вот в Грузии, в Грузии тоже их очень сильно раздражали вот военные учения какие-то, которые проходили, программы совместные, программы по оснащению грузинской армии и так далее. Но а, никто на это не обращал внимания, и в итоге э, эта позиция показала, что это правильный путь. Да, 2008 год это показал. Теперь то же самое надо делать в Украине, и это все понимают и идут как раз по этому пути. Бачу, хочу сьогодні з вами спробувати обговорити долю грузинів в українському уряді, чого досягли, чого не досягли, чи схоже це з тим, що було власне у Грузії під час реформ. Ну і трошки порівняти напевно, чого ж люди зараз хочуть виїжджати з України і чи було таке у Грузії. А давайте, напевно, розпочнемо з грузинів в українському уряді. Ну і мені здається, що мені просто найцікавіше було почати з гуладзи. И реформы милицейской, я думаю, что варто быть этим, что это Вы задоволены, например, своей спевитчизницей. Смотрите, я доволен тем, что есть на этом этапе, но это еще очень большой объем работы. Потому что то, что сейчас эко идет абсолютно по правильному пути, то, что сейчас делается, это называется витринные реформы. То есть это то, с чем люди будут соприкасаться каждый день. Это патрульная полиция, да, это сервис-центр. Они пока делаются в масштабах Киева, но это тоже очень важно. Когда закончится вот этот этап витринных реформ, они идут довольно быстро в выкидном исполнении. Начнется очень сложный этап по реформированию э, криминальной полиции, по реформированию всех остальных структур. Еще в, в МВД, насколько я знаю, должна влиться э, Государственная служба охраны госграниц там и так далее. То есть э, на данном моменте все идет очень-очень даже хорошо. Сейчас самое важное, чтобы к лету запустилась патрульная полиция. И дала первые положительные результаты, как это было в Грузии. И це відновить довіру, чи почне это восстановит доверие или начнет восстановлять? Это начнет восстановить. Доверие к МВД, доверие к правоохранительным структурам – это вопрос ни одного и не двух лет. Це, мені здається, таке найважливіше, оскільки ми проводили вже і опитування серед наших глядачів. Довіра це те, чого немає. Це те, що так важко відновити. А що має ще бути, бачу, окрім реформи МВД, разом з тим, щоб взагалі до міліції української, української відновити довіру? Ну, во-первых, поліція має стати качественно другої і відкритої болі. Подімаєте, це? Это... Полиция не есть карательным органом. В Украине всегда сотрудники полиции точно знали, что они карательный орган, да, сотрудники милиции. А полиция это должен быть сервис, который помогает законопослушным гражданам жить с комфортом. И это очень важный момент. И вот эти молодые ребята, которые сейчас проходят обучение на патрульную полицию, я там нескольких из них знаю. Вот им на самом деле поменяли подходы и поменяли мозги. Да, эти люди уже по-другому думают. И я вот тоже с нетерпением жду того момента, когда они приступят к исполнению обязанностей, чтобы посмотреть, что из этого получится. Бача, а створение Национального антикоррупционного бюро для Украины – это крок важливый? Я не считаю, что это важная структура и что она должна существовать вообще. Понимаете, в любой нормальной стране мира существует Генеральная прокуратура, существует Министерство внутренних дел и существует суд. Это создание еще некой структуры, которая должна дублировать, получать какие-то особые функции. Вообще, я категорически плохо смотрю на то, что должны быть привилегированные структуры, непривилегированные структуры. Структуры должны быть универсальными, они должны отвечать всем этим вызовам. Тогда мы, значит, признаем то, что наша прокуратура и МВД не может справляться с этими вызовами. Тогда... Ну, це немножко неправильні підходи, але так роздули такий величезну таку інформ хвилю з цього і з виборів власне і призначення в результаті э, ситника як очільника. Для чого тоді це робили? Ну, Знаєте, треба роздувати інформаційні кампанії, а треба роздувати реальні діла. Ну, от вони хочуть створити, до, вони хочуть створити до, семи, до семи регіональних представництв. Умовно кажучи, дуже схоже на, на ФБР в Америці. І зарплата у депутатів у депутатів, перепрошую, у детективів будуть до 30 Нет, смотрите, тисяч гривень. Ну, Українські політики люблять побряцати якимись словами, словами, похожими на ФБР. ФБР це служба, это Федеральне бюро розслідування, яке в себе вбирає контрзведку, которая в себе вбирає дуже очень багато різних функцій. И фактически ФБР их, нет, это аналог нашего СБУ, давайте прямо говорить, антикоррупционных бюро нет у них, ну, как бы, в действительности Соединенных Штатов с коррупцией борется, да, ФБР, которая есть службой контрразведки, фактически, входящая в, это одно из подразделений Министерства Юстиции вообще, да, с ними борется полиция с коррупцией, там, и так далее. То есть там, условно, ЦРУ не занимается у них коррупцией. Хотя у нас же пытаются всех привлечь, даже отдельные структуры создать. Ну, еще раз говорю, это все дело... Понимаете, нужно, нужно заставить существующие структуры работать, а не изобретать новые велосипеды или пытаться там что-то делать, то, что не может... В Грузии тоже открывали когда-то антикоррупционное бюро во времена Эдуарда Шеварнадзе. Эффект был нулевой абсолютно. Якщо можемо, можемо перейти до Давида Сакварелідзе, який тепер є був депутатом парламенту за Саакашвілі, став заступником генпрокурора України. Він дійствуючим депутатом. Він ще він ще чинний. Прекрас Був чинним пріждячим отримав гражданство України. Служив повномочі якраз переїздом в Україну. Багато говорили, що це дуже неоднозначне призначення. Звичайно, про це говорили ті, хто напевно був проти такого призначення. Як ви ставитесь до, до роботи, яку буде Давид проводити? Ну, смотрите, для меня главный показатель того, что в прокуратуре что-то будет большое делаться, это мои какие-то беседы с людьми, которые занимают довольно высокие посты да, в Генеральной прокуратуре Украины. Мои друзья украинцы, которые на самом деле очень э, недовольны тем, что делается в Акварилизе. То есть они говорят, что слишком много людей требуют сократить. Слишком радикально подходит к вопросам, надо как-то мягче. Так вот вот этот показатель он самый важный. Самое важное, что они страшно недовольны представители вот этой старой системы. И это лучшее, что может быть. Я знаю, что недовольны очень многие политики. Там некоторые из них в частных беседах была такая фраза проскочила: у него же эшафоты стоят в глазах. Фантастика. А, да, это это самое лучшее, что может быть на самом деле, потому что сейчас от Генеральной прокуратуры очень многое зависит, насколько она будет эффективно работать. А Сакваралидзе, он такой парень очень боевитый, да, и поэтому вот тут очень важно, чтобы этот процесс запустился. Я, насколько знаю, там они сейчас ближайшее, что готовят, это сокращение на 15 тысяч количества прокуроров в Украине. Это пр прекрасный показатель, их очень много, и они ничего не делают пока. И все так, еще. так само, как и суддил. Ну, с судьями отдельная история, именно, наверное, будет не Сокворелизе заниматься. Просто э, судейский корпус в Украине это вообще притча во при языцах. Так треба ж выришивать, а как вы думаете, что допоможе вырешите? Чи спильні реформы? Тільки. Да, ну, вы знаете, а нельзя делать реформы секторами, вот делая в одном секторе, не делая в другом. Потому что обязательно коррупция рано или поздно затянет. Если вы сделаете условно в МВД реформы и не сделаете в суде и в прокуратуре, да, у, если они останутся коррумпированными, они обязательно затянут МВД назад в это болото. Відповідно, ми нічого не змінимо. Бачу, Financial Times вийшли зі статтею Романа Оліярчука та Нейла Барклі, в якій сказали, що Україна віддала реформи міністрам-іноземцям через висутність власних менеджерів, які не пов'язані з олігархічними бізнесами. Ми бачили, ми з вами коли вже говорили про це, що це саме так і є. І власне моє питання полягає. Ось у чому чи спробували олігархічні групи зараз зв'язатися з нашими колегами, які колись мали інші паспорти. Ну, насколько я знаю, Сагвар Лидзе говорил об этом открыто, да, что с ним... До него тут... выходили да. с пропозициями? Да, с большими причем предложениями. Но просто в Украине, наверное, не все понимают, что существует, помимо того, что заработать деньги, есть понимание заработать имя. Эти люди один раз имя заработали, второй раз пытаются сделать все то же самое для того, что... Знаете, это вот такой очень интересный пример, когда ты сначала работаешь на имя, а потом имя будет долго работать на тебя. Так вот, а, эти люди, я не думаю, что пойдут на эти вещи, которые тут в Украине есть много людей, которые там рассказывают небылицы, что их рано или поздно купят там и так далее. Но работа этих людей в грузинской власти показала, что купить их невозможно, да, потому что у них есть принципы. И надеюсь, что и здесь они докажут все то же самое. Якщо, якщо дивитися на те, як зараз українці реагують на події в нашій державі. Нерідко ми чуємо, що українці хочуть виїхати. Ми бачимо черги і у паспортних столах, і черги у польські візові центри. Бачу, чи було схоже щось у Грузії під час війни. В Грузії порядком 16% населення живе в еміграції. І вони виїжали. І, і ця цифра ще очень закратілася після приходу Саакашвілі. Було Була порядком 21%. То есть они начали с начала 90-х выезжать? А, да, в начале 90-х был очень массовый отток. В семье не было... В каждой семье был хотя бы один человек, который находился в эмиграции. Да? Потом начался вот процесс возвращения большое возвращение капиталов, когда уже начала налаживаться ситуация. Сейчас ситуация чуть-чуть лучше. То есть, ну просто многие уже ассимилировались, привыкли там. Если брать в реалиях Украины, там, допустим, вы, вы знаете, что здесь много грузин есть местных. Большинство из которых тут уже осели, у них есть быт, и они не будут возвращаться, скорее всего, к себе домой, но а, те, кто там помоложе или кто видел какие-то перспективы, многие начали возвращаться, поэтому эта ситуация не, не есть из ряда вон выходящая, страны вообще, которые подвержены войне, они подвержены процессу эмиграции. А те, що те, що сьогодні в Україні люди хочуть виїжджати, ну принаймні багато з тих, кого ми читаємо, навіть з простих людей і наших глядачів у тому числі, як ви думаєте, це припиниться лише тоді, коли ми закінчимо війну? Коли в нас не змог... наладиться ситуація соціальна економіку? Ну які-то люди уїдуть зараз, да. Вот я, например, там в свое время не уехал из Грузии, пока все не образовалось. Да? Я, на самом деле, покидал там Грузию, переезжал сюда, потому что был женат на украинке, но ну, уже после того, когда там уже все стало нормально. А, тут важнее а, вот этот процент сильных людей, которые будут менять эту страну. Есть люди, которые там, ну, человек, который думает только о своем бытии, ну, это их не выбор, тут сложно что-то говорить. Та звичайна ситуація, просто, просто життя виглядає так. Це, це не трагедія, просто така драматургія у житті. А є вже критична маса людей в Україні, які все ж таки будуть прикладом і зможуть все ж таки, змінити нашу державу. От ми бачимо, що ми стараємося цих людей знайти і вони з'являються, але все одно більшість людей все ще вважає, що нас зливають. На жаль, ну слушаті ні не, не більше. Це більше таке, знаєте, алосок соціальних сітей, да, нас зливають. Так. Есть, конечно, очень много людей, они выкристаллизуются. Сейчас идет очень такой сложный процесс. В Грузии тоже на первом этапе, вот в начальном, в начале 90-х, во время войны, эти люди или были молодыми на тот момент еще, потом взрослели, вот как был представитель парламента Зураб Жвани, или Михаил Саакашвили, они на начало 90-х были совсем молодыми людьми и не могли влиять на политику, да. Или же там они там со временем появятся, такие, как был Давид Тевзадзе, который в процессе вот в этом... В процессе войны становились такими сильными лидерами, ведущими за собой людей. На самом деле все процессы, которые идут в Украине, они очень похожи на грузинские процессы только минус 15 лет назад. Бачу, І в мене ще є питання стосовно того, наскільки зараз люди змінюються. Ми говоримо про те, що точніше я намагаюся е, задати вам таке запитання провокативне стосовно того, що люди хочуть виїжджати і нас зливають. А що змінюється зараз і в осередку політиків? Чи люди зараз, які багато років вже в українській політиці, бачать, що їх часи закінчуються, намагаються замість себе нові обличчя, наприклад, поставити? Тренд цього з'явиться в майбутньому, я впевнений. Ви знаєте, це ну, теж звичайний процес. От сматі. политические лидеры, которые начинают терять доверие, авторитет и все остальное, они будут пытаться найти каких-то людей, в их понимании марионеток, новых лиц, которых они будут ставить вперед. Но в один момент вот эта самая марионетка, как, ну, как они будут считать, она и будет их могильщиком, да, как был Саакашвили могильщиком Шеварнадзе. На самом деле и Саакашвили, и Жвания это были учениками Шеварнадзе. Саакашвили даже был министром правительства правительстве у Шеварнадзе, который там громко ушел в отставку. То есть на самом деле это обычный эволюционный процесс такой, очень правильный. Революции могут совершаться, но вот, вот эти процессы по смене элит революционными, ну а революционные были в семнадцатом году, они и очень с плохими результатами закончились, это неправильные вещи, да. То есть то, что сейчас происходит, да, нам хочется быстрее, нам хочется, чтобы это вот завтра все произошло, но завтра этого не будет. Но В Грузії на це понадобилось майже 14 років. Є запитання в мене стосовно майбутнього Америки та стосунки України з Америкою. Я знаю, і ви нам неодноразово говорили, що у вас прекрасні стосунки з багатьма і військовими в Америці, в тому числі. Хіларі Клінтон, яка можливо скоро стане ну умовно, скоро стане президентом Сполучених Штатів або не стане. Це буде перемога для України, якщо говорити про підтримку, адже вона останнім часом веде абсолютно антиросійську політику, ну принаймні зі слів. И Волоку Петрунку Украине выказывая. Смотрите, для меня, например, самым оптимальным вариантом, лично я хотел бы видеть на посту президента следующего Соединенных Штатов, хотя я не имею на этого даже права голоса, но я бы видел бы Джеффа Буша. То есть республиканцы? Да, потому что республиканцы, они всегда более жестки, более агрессивны в своей политике по отношению к, к Советскому Союзу. К Российской Федерации, простите. Я, оговорка. я звонку из до империи. <свят> ну да. Вот. То есть даже развал Советского Союза был всегда активными действиями республиканцев вызван. Демократы все равно... Ну, Хиллари Клинтон, она может иметь одну риторику, но по приходу в овальный кабинет вы же понимаете, что все-таки политика партии, и там есть толпы в этой партии, там Мадлен Олбрайт, условно, и так далее. Она все равно, они все равно будут иметь на нее большое влияние. Обама, возможно, тоже готов и хочет быть более жестким в отношении России, но мы видим, что внутрипартийные боссы, которые имеют мало отношения к Конгрессу или к Сенату, они не дают возможности принимать вот эти жесткие решения. То же самое будет и с Хиллари Клинтон. Поэтому в данном случае Джефф Буш, я считаю, будет самым лучшим да, как бы вариантом победы республиканцев. Ну, будем дивитися в любом случае. Сейчас мы все внимательно следуем за развитием отношений Кубы и Соединенных Штатов, то, про чем в Украине забывают. Я, я, я думаю, что эти отношения между Кубой и США, и между США и Ираном будут очень быстро налаживаться, потому что американская внешняя политика очень быстро начинает менять свою тактику в отношении Российской Федерации. Вот. И самый важный момент во всей этой истории, что... Насколько быстро будут и правильно развиваться наши отношения, американо-украинские, да, это зависит от того, насколько мы быстро будем и правильно проводить реформы, показывать результаты, и настолько будет, во столько раз будет увеличиваться помощь, идущая со стороны США. США никогда не дают ничего авансом. Они сначала смотрят на результаты, дальше смотрят, какую сферу или какую часть надо улучшать, и начинают там активно действовать. Ви говорите про те, що вони слідкують за тим, як ми реформи проводимо. Тут я хочу трошки детальніше зупинитися. Ви завжди відзначалися тим, що ви говорите правду, і ви завжди чесний. Мені завжди приємно з вами через це в ефірах. я думаю, що наші глядачі також радіють такі правді. І моє запитання буде досить прямим. Наскільки помітні реформи в Україні, наскільки вони дієві? Якщо взяти 100%, можете поставити якийсь бал. Вы знаете, они заметны очень-очень отдельными моментами, да, то есть где-то они идут, где-то они не идут, где-то много разговоров, мало дел, да. Ну, если брать по возможности того, если было бы 100%, у нас процентов 15 на данный Відсотків 15, и это за який час мы это встигли сделать? За півроку там, чи за рік? Мы на самом деле пытаемся делать что-то похожее на реформу или делаем активные действия последние месяца 3-4. 3-4. А вы бачите динамику? Динамику я вижу, но вы понимаете, это динамика, которую еще люди не видят простые. И через то, что они не видят всю динамику, они и говорят, что нас взрывают часто. Ну, або там незадоволены. Да, но еще есть такой момент. Вы понимаете, украинское общество. Грузинское такое же было, да, на самом деле тут ничего нового, оно страшно недоверчиво. Пока оно не увидит результатов, вот этой, хотя бы первых, да, оно будет не доверять всему. И плюс еще есть один момент: вот в таких ситуациях там очень много даже правовые решения, которые существуют, правильные, принятые, это, оно не доверяет им, оно пытается оспаривать даже правовые решения, допуская очень большие ошибки. Допустим, очень много каких-то вот выступлений по Киеву против строительств, да, они не понимают, что это пугает инвесторов, никто не будет привозить денег в страну. Ну, это все взаимосвязанные вещи, просто... не только там властные структури должны реформироваться, и гражданське общество теж має почати реформуватися, взрослівати і становиться більш зрілим. А до речі, про громадянське суспільство в Україні це теж надзвичайно важливе питання. Воно має справді дорослішати паралельно з тим, які йдуть реформи. А що заважає найбільше, як ви думаєте, українцям дорослішати, як громадянському суспільству? Навіть найбільша проблема, що громадянське суспільство України намагається інтегрувати в себе світ. а не интегрироваться в мир. Топ-то? Ну вот, э, они считают, что гражданское общество внутри Украины, вот эти гражданские организации все, или неправительственные, они считают, что оно самое взрослое, и мир должен брать с них пример. Это не так. В мире есть много вещей. Да, там Майдан это уникальная вещь для мира. Но есть много других вещей, с которых надо брать пример и понимать. И самое главное, вот особенно гражданским организациям, надо учиться. Тому что в демократическом государстве есть не только права, есть еще и обязанности, о которых они забывают. А чему мы забываем, дурачи про обов'язки? В Грузии тоже так было. Да, было абсолютно так же. Но потому что у нас нету системы э, права, да, она не работает четко. Это же зар... с радянских часов так, так закрепилось, так? Нет, в, советский, в, советский, в советское время у общества были только обязанности, не было прав. Ага, -а -а, это то -то была покры... тоталитарная система. Ну, понимаете, любая демократическая система, это когда есть баланс между правами и обязанностями, и все стороны выполняют, и вот это идеальная машина, как, когда начинает работать, потому что ни власть, ни государство, никто не может существовать там в отсутствии гражданского общества и гражданства. Гражданське суспільство не може існувати в відсутності государства. Якщо спробувати трохи ще паралелі, які ми з вами часто проводимо з тим, як Грузія розвивалася, і як Україна зараз під час реформ звається, які найближчі проблеми, з якими ми зіткнемось в Україні, українці та реформатори, з якими в такий же період стикнулася Грузія, чому б нам не використати продовжити ваш досвід використовувати? Що ну, далі? Основні проблеми, які появляться там в ближайше час, да, во з'явиться проблема. с тем, что даже если будет вот это недоверие пройдено, да, появятся вот люди, которые из старой системы будут очень сильно дискредитировать процессы новые. Еще мы видим, что в Украине общество, когда начинает разочаровываться, у него вот начинаются дергания. Да? То есть вот сегодня поддерживаем демократический лагерь, а завтра будем поддерживать пророссийский, если мы разочаруемся. Хотя ну, это неправильные да, как бы подходы. И это тоже то, что будет проблемой. Еще одна важная проблема война она всегда приносит такое повышение криминального, криминальных ситуаций на улице. Да? Как бы мы можем тоже начать сталкиваться с тем, что криминогенная ситуация будет ухудшаться в стране. И это же через то, что надзвичайно много сейчас появилось на улице. Не, не только. Сама Российская Федерация, сама по себе, она будет способствовать развитию трансграничной преступности. И даже ненависть постоянно сейчас... Ну, не только ненависть. Поймите, основные там все воры в законе или там еще какие-то преступные элементы, они сидят в России. И с их помощью там будет разгоняться трансграничная преступность, будут разгоняться трафики разные и так далее. Но это, это не секрет, это знают все. Бачу, а яким чином нам українському суспільству готуватися до таких змін? Просто бути спокійним і робити своє діло. Тобто, кожен має відповідати за свій об'єкт чи там, участок роботи, бути відповідальним і не розраховувати на державу? Не, ну, так, ну случає, не знять все час розраховувати на страну. Понимаете? Для того, щоб почати розраховувати на страну, страну треба спочатку построїти. Другу страну будують люди. А у многих в Украине очень неправильный подход. Они начинают с того, что им страна что-то должна дать. Это правда. Ну, это, во-первых, молодая страна, во-вторых, ее долго рушили и ломали как раз по такому принципу, что вот это, нельзя корову все время доить и не кормить. Вот эту корову доили 23 года и ни разу не покормили. Вот пришло время как-то ее сначала покормить, привести в чувство, реанимировать, а потом уже можно о чем-то говорить более другом. Потому что Такого количества там, соціальних виплат, і що чого це в світі я нігде не встрічав. Таке можна знайти тільки в Росії і в Україні. Бачу, Корот. а якщо продовжувати говорити про видимі чи невидимі результати реформ, якщо ще трошки далі пройтися, де ще ви бачите позитивні рухи? Ось ці 15 про які ви говорили, окрім наприклад, МВС реформи, ні, ну поміти МВД, є там положи... Знаєте, от самого простого от зоопарк, хоча б Київський, він не змінився. Да? На ведь реклама красивее стала. Даже, даже реклама стала красивая, даже там директор, потому что раньше все, что мы слышали о зоопарке, умерли животные. Так, это да? было наигирше это же для детей власть да А сейчас, числе... вот, вот, даже, вот, ну, понимаете, если мы хотим что-то поменять, надо научиться радоваться хотя бы мелким вещам. А... Потому что если мы все время будем приходить к людям, которые взяли на себя ответственность, что-то менять и говорить, что вы все делаете неправильно, вы дураки. В какой-то момент они разочаруются, опустят руки и перестанут тоже делать. Но это важный момент. Общество должно э, помогать, да, как бы точно так же власти. Ну, это, это, это сложные вещи на самом деле. Просто нужно, необходимо понять, что эта страна принадлежит всем. Точно так же тем, кто сидит в кабинетах власти, точно так же тем, кто пытается эти кабинеты шатать. Потому что мы знаем, что в Украине все равно продолжается много историй, когда люди за деньги выходят на какие-то акции, еще что-то. Это, это, это недопустимо, да, абсолютно. За идею выходить можно, за деньги, но это вы продаете, это продолжение расшатывания ситуации внутри страны. Там. У нас есть еще проблема беженцы, там, которые тоже чувствуют себя как-то сбоку да, вообще от этой страны. И так далее. Этих проблем очень много. И с ними требует работать, безусловно параллельно. Не только с ними всем. надо работать, всем. они сами должны понять, что несмотря Знаете, я сам беженец, да, то есть в 93-м году я стал беженцем. Но я когда попал в город Тбилиси, я был один из немногих, наверное, своих сограждан, который не чувствовал себя в чужом городе. Я, и у меня все получалось именно поэтому. А кто считал себя, что вот нас сюда пригнали, мы здесь не хотим жить, большинство из этих людей даже не реализовалось. Сьогодні на конференції НАТО після післявельського саміту було сказано, що Україна готова до вступу до альянсу. Це з нашої сторони. Я так трошки переведу тему, якщо ви не проти, це ж теж стосується, напевно, наших реформ. Да. Чи готові ми до НАТО? Ні, ні. Ні, не готові. Смотрите. А звідки така риторика може бути від людей в погонах? Ні, ну суті, риторика людей в погонах, во-первых, люди в погонах не отримали ніякого хорошого образування. Давайте вот с этого начнем, да? У них образование абсолютно устаревшее, они даже тактику не могут нормальную разработать по сей день. А, что такое стандарты НАТО? Давайте скажем, да, честно, это стандарты жизни в первую очередь. Как должна быть армия оснащена? Как она должна а, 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 поставляться логистика? Как? Как они должны жить? Как, какие должны быть даже значки на картах у натовского стандарта совсем другие, нежели знают украинские военные. И это все большие проблемы. Для того, чтобы такую большую армию, как украинская, перевести, чтобы она была готова и была совместима с натовскими стандартами, ну, нужно хотя бы года 3-4. Это как минимум. А для подготовки офицеров, которые будут понимать абсолютно вот эту ну, психологию и все, что дату делает, да, для этого нужно, ну, 5 лет точно надо. А якщо говорити про, наприклад, безвізовий режим, от наші півтори хвилин залишається про це mm -hmm. поговоримо. Безвізовий режим для українців Порошенко назвав одну дату. Потім говорить от, окей, в саміті в Ризі назвемо ще 1 січня 2016 року. Там Бінський каже, ну навряд чи ми встигнемо. Як ви думаєте, наскільки близько ми взагалі до цього підійшли? Та безвізового режиму? ми ще дуже далеко. Ми в процесі нам потрібно буде довго двигатися. Я вам скажу більше, навіть в Грузія, яка удовлетворила всі требування дуже швидко. В 2016 году, в лучшем случае, Грузия может получить облегченный визовый режим, не безвизовый. А Вена резницу велику моя за классичным на сегодня? Конечно. Режимом. Да, конечно. Потому что Можна там в некоторих аеропортах на місці получать візи, він облегчений. О, це справді надзвичайно краще. Бачу, ще на сам кінець хочу сказати маленьку історію. У мене є друг Антон Зайця, який з України переїхав до Грузії, отримав громадянство вашої країни. Mm -hmm. а, і він цьому надзвичайно радий. При цьому він залишається патріотом України, але полюбив так вашу країну. Я хотів спитати, наскільки ви знаєте багато прикладів, коли українці переїжджають жити до Грузії? Дуже много знаю. Знаю много жінок України, які замуж вийшли, переїхали туда. Знаю много ребят, котрих по бізнесу виїхали туди. там. Даже есть один украинский олигарх, который там поселился и живет. Леонид Михайлович Черновецкий есть такой знаменитый, бывший мэр города Киева, у которого очень успешный бизнес, который не лезет в политику. И, кстати, его очень любят. Даже была история, один из моих друзей, отдыхая в Кобулете, сказал как-то про Черновецкого местным грузинам, что вот он уже вор там и так далее. Он говорит, меня чуть не побили, они его очень любят. <дирать> Цикаво. Бачу, дуже вам дякую, что вы завитали. На самом деле, несколько слов по желанию украинцам, мы будем завершивать. Знаете, я самое главное, вот хотелось бы пожелать терпения и дорогу осилить только идущий, чтобы был, был, б, вот, в результате этого терпения мы наконец прошли вот то, что мы должны пройти. Бачу Кочелаву, у меня у студии. Дякую вам еще раз.